Грешно бороться с лишним весом, он результат борьбы со стрессом. Чего-то вот бывает раздражает, а вот лишний вес больше всего, как говорится. Живот растет не по годам, по дням растет без спроса. Ношу его, как барабан, и нету ему сноса. Вперед хожу с ним и назад, направо и налево. Он украшает мой фасад, как свиту королева. Он украшает мой фасад. Он придает мне лишний вес и радует харизму. Ношу его наперевес, придерживая снизу. Когда присесть я норовлю, ко мне он на коленки. Я даже с ним, признаться, сплю. Он как всегда у стенки, когда я с ним в обнимку сплю. Урча наивно, словно кот, вот простота святая. Он даже по ночам растет, наверное, летает он. Снится сам себе пилот, то Чкалафас геройский, а то совсем наоборот. Мечтатель Циолковский, а то совсем наоборот. Вот так совсем наоборот у молодой элиты, что называет мой живот каким-то целлюлитом. Я старомоден, это есть, врачам не доверяя. Я ем, я ел и буду есть, под все подряд киряя. Я ем, как ел, и буду дальше есть. Живот неистов и упрям, растет подобно горбу. Ношу его я, как баян, как писаную торбу. Когда-нибудь придет черед, сколь песенка не вейся. Я умру, и он умрет, нас похоронят вместе. Но я живу, и он живет, покуда длится песня. А песня сладкая, как жизнь, а дольче вита дольче. Хочешь сказки под нее кружить, а хочешь слушай молча. Ночью мой друг труба зовет, призывно и протяжно ведет вперед меня живот. Куда вперед, неважно, куда ведет меня живот. Большой-большой живот. У француза было пузо, он его любил. А у баруха было брюхо, он его кормил. А у Миши была ниша для хранения блюд. Чтоб всегда был Миша пищей полный, как верблюд. Абади-бадам, пай-дади-бадай-дам-парадим.